Офіційний фан братів кличків започаткував акцію напередодні бою Ентоні джошуа Володимир Кличко. Видатні українці приходять до нас у Кличко Експо і лишають свої побажання Володимиру на нашому українському прапорі. Цей прапор ми передамо в Лондон і попросимо Володимира, щоб він виходив з ним у ринку.

хороший друг. И, наверное, это тот человек, который олицетворяет нашу страну. Это действительно бойцы, это братья, которые прославили всю Украину. И, наверное, никто не будет равнодушен в субботу, так же, как и я, будем смотреть и болеть за нашего чемпиона. Да, это в первую очередь Профессионализм самого спортсмена, тем более, что это индивидуальный вид спорта, где ты нигде не спрячешься, у тебя нет возможности надеяться на партнера, за тебя кто-то может сделать работу. Все, твоя концентрация, твоя готовность и, наверное, то, что... Владимир, и так же как и Виталий, столько лет были и находятся в таком виде спорта. Наверное, это в первую очередь их заслуга. И такие победы, такое долголетие в спорте даются прежде всего сильным людям, профессионалам, которые относятся очень серьезно к себе и к своей подготовке. Мы все волнуемся. Владимир полтора года не участвовал в боях, но я уверен, я знаю его характер, я знаю его желание отдать все силы, в первую очередь подготовки, то, что он отдаст все силы в бою, ни я, никто из нас не сомневается. Но важно, чтобы он верил в себя, мы дадим ему свою поддержку, миллионы телезрителей у экранов и те люди, которым посчастливится посмотреть этот бой на Уэмбли. Но, наверное, в первую очередь ему стойкости и... Наверное, не сдаваться ни в какой момент. А я уверен, то, что он подготовится и то, что он будет на 100% готов к этому бою, я не сомневаюсь.